Здравствуйте, друзья! Хотел бы снять видео по поводу стучания. То есть у меня был в двигателе не стук, а клацанье. Такое клац, клац, клац. Вот в таком порядке оно было. Прослушивала фонендоскопом. Это вот такая штука. Фонендоскоп. Ну, врачебная там штучка. Прослушивание было в районе помпы. Там прослушал я клапанную крышку, прослушал впереди двигателя, клацания не было, слушал здесь, везде слушал, ничего, клацания никакого нет, было в районе помпы. Это автомобиль 2110, Богдан. Ну, я уже решил, все, помпа как-то там начала клацать. Доехал до товарища в гараж, у него электричество есть. Попросил ребят, говорю, посмотрите тоже, послушайте, где. Но в итоге при ребятах я уже не завел автомобиль. Я сразу подумал, что заклинила помпа и оборвала ремень. Снял крышки. Ремень стоит на месте. Но в ремне, смотрите, вот это ремень. Ну, то есть его облизало. Но облизало не потому, что там где-то что-то заклинило, потому что все перепробовали. Помпа крутится приотличнейший. Сейчас работает машина хорошо. Распредвал крутится приотличнейший. Ролик отличный. Новый ролик. Вот, смотрите, если увидите, вот так, почти с каждым зубом. Вот такая штучка вот. Туда дальше пойдешь. Вот так. Почти с каждым зубом вот такое. Вот видите? Вот такое. Вот так. Раз, раз. Ну, то есть ремень ходил на своих пределах. И в этот прекрасный момент, когда я добрался в гараж к товарищу, его просто облизало. Так что, ребята, смотрите, если будет клацание в двигателе, если это клацание будет, ну, в районе ремня, там в районе помпы, смотрите, это уже подходит край вашему ремню. Так что надо сразу лезть и менять. Ну, сейчас я поеду. Я думаю, испытания нового ремня пройдут успешно. Я думаю, что это ничего не заклинило. Ну, потому что мы крутили, все крутится легонечко, помпа не шатается, ролик крутится. Ну, ролик новый. Я не говорю, что там он новый, значит, это все уже хороший. Ролик новый крутится, не шелестит вообще, распредвал приотличнейший, коленвал, когда ремень менял, приотличнейший, все крутится. Ну, почему-то вот так. Может быть, перетянул ремень. Может быть. Так что смотрите, перетягивать ремень тоже не стоит, если что. Все, ребят, до свидания. Всем удачи.